Итак, друзья, всем привет! Небольшое такое коротенькое видео. Недавно стал замечать, что появился какой-то скрип, скрежет после нажатия педали сцепления. Звук такой, знаете, как будто старую ржавую пружину, когда растягиваешь, и вот такой скрежет стоит. В принципе, я ни о чем таком серьезном не подумал, что там серьезная какая-то поломка. Я, в принципе, так и понял, что это именно пружина, которая возвращает педаль сцепления в обратное положение. В принципе, сейчас покажу, чтобы вы поняли, что это за звук, и попробуем его устранить. Поехали. И вот, значит, смотрите, вот педаль сцепления. И вот послушайте, какой звук издается вот оттуда, где, собственно, стоит пружина. Ну, это как бы, я думаю, понятно, что это именно сама пружина скрипит. Собственно, попробуем сейчас устранить этот скрип, который реально в последнее время начинает напрягать. Что нам для этого понадобится? Па-бам! Для этого нам понадобится универсальное средство для смазки ВДшка. Ну, сейчас попробуем добраться и устранить этот скрип. Надеюсь, это поможет. Ну что, друзья, посмотрим, как всемогущая ВДшка исправила у нас скрип педали сцепления. Слушаем внимательно. По сравнению с тем, что было, просто идеально работает педаль сцепления. Слышен небольшой щелчок, но я думаю, это никуда уже не денется. Там видно, какой-то механизм просто клацает, но скрипа никакого нет. В общем, вот так. Всем спасибо за просмотр. И пока. Where is it written that all our dreams must be small?